У природы нет плохой погоды. Гисметео обещал 10 мая солнечно, без осадков. Утром 2 часа солнечно, затем дождевые облака с бородой осадков и двухчасовой дождь. Щука на воблеры не берет. Ставлю легендарную канадскую блесну Williams Trophy весом 13 грамм. Она покрыта серебром и хороша в медленной проводке. На первом же забросе ее сильные вибрации привлекают щуку. Ставлю спинмет и пробиваю глубину. На чистом несколько поклевок и сходов. Щука берет очень аккуратно. Дождь усиливается. Перерыв на 2 часа. После обеда начинаю под берегом. Из воблеров только хамсин привлекает щуку. Вот и поклевка. Ухожу на глубину. Хороший удар на крупный вип. Воблера пусто. Спинмет снова работает. Ухожу под берег. Черно-белый коллектор приносит щучью поклевку.
На глубине веду хамсин с паузами до 5 секунд. Есть щука. Крупная щука обычно начинает брать на чистом после 6 вечера, но начавшийся ливень вносит свои коррективы. Сегодня без вечерней рыбалки. Всем ни хвоста, ни чешуи в любую погоду.